Добрый день, Бигзот Хамидович. Alisher Djumanаzarov, добрый день. Djamilya Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Приездом вас. Спасибо и вас. Ну что, у нас время, да? Мы, наверное, можем начинать, Алишер Дjamilya. Да. Все на связи? Мы начинаем сегодняшнюю конференцию со слов приветствия. И с приветственным словом от лица Ташкентского государственного стоматологического института выступает проректор по международным отношениям, профессор, доктор медицинских наук Яр Мухамедов Бигзот Хамидович. Бигзот Хамидович, вам слово. Добрый день, уважаемые коллеги, участники нашего мероприятия. В Узбекистане последовательно реализуется комплекс мер по модернизации национальной системы здравоохранения, внедрению в данную сферу международных стандартов, проведению комплексных научных исследований по актуальным проблемам охраны здоровья населения. Активным участником данного процесса является кафедра онкологии и медицинской радиологии нашего института, возглавляемая профессором Полатовой, и выступившая сегодня инициатором школы онкологов, посвященная Всемирному дню без табака. Как вам известно, данный день учрежден в 1987 году Всемирной организацией здравоохранения, чтобы привлечь внимание мировой общественности к табачной эпидемии и вызываемым ею смертям и болезням. В 1988 году была принята резолюция, призывающая отмечать Всемирный день без табака каждый год 31 мая. Одной из наиболее распространенных вредных привычек является употребление табака в различных его формах, в связи с чем врачам первичной медицинской помощи и специализированных медицинских учреждений рекомендуется проводить с каждым пациентом беседы по профилактике рака, одной из рекомендаций которых является отказ от курения. Программа конференции крайне насыщена и охватывает широкий круг вопросов, таких как вопросы профилактики, диагностики и лечения злокачественных новообразований, в частности, рака легкого. Позвольте выразить глубокую благодарность нашим организаторам, спикерам, которые подготовили великолепные доклады для сегодняшнего мероприятия. Среди наших участников выступают коллеги с центра Хадаса, Ассоциации по адвокатированию и поддержке пациентов с распространенным и метастатическим раком, Ассоциации госпиталей и колледж медицины Леди Хардинг. Желаю всем участникам конференции провести данное мероприятие с пользой, как в практическом, так и в научном плане. Благодарю. Спасибо большое, Бигзот Хамидович. И с приветственным словом выступает заведующая кафедрой онкологии и медицинской радиологии Ташкентского государственного стоматологического института, генеральный секретарь Ассоциации онкологов Узбекистана, научный руководитель отделения опухолей опорно-двигательного аппарата, а также председатель нашей онкошколы Djamilya Shaгаратовна Polatova. Djamilya Shaгаратовна, вы можете выступить с приветствием. Да, я на связи. Хочу всех поприветствовать, уважаемые коллеги, друзья. Hello, everybody. Я очень... Rania. Я очень рада вас всех приветствовать на сегодняшней школе онкологов, посвященной этому дню, День без табака, который проходит ежегодно, 31 мая по всему миру. Хотелось бы немного остановиться на исторических аспектах этой актуальной проблемы. Несмотря на то, что употребление табака связывают с открытием Колумба нового света, курение табака является феноменом 20 века. Уже в 1918 году курение сигарет превышало все виды формы употребления табака, включая жевательный табак, трубки, сигары. Терпимое отношение общества к курению, широкое распространение рекламы табачной продукции, государственное стимулирование выращивания табака, а также способность табака вызывать пристрастие привели в конечном итоге к увеличению его потребления. В связи с ростом потребления табака уже в 1966 году рак легких, который до этого являлся редкостью, редко встречающимся заболеванием, стал одним из самых распространенных заболеваний среди онкологических патологий и
преобладающей причиной смерти во всем мире. В настоящее время доказано, что курение табака вызывает около 15 различных видов злокачественных опухолей, то есть это не только рак легкого, но и практически он играет таким пусковым механизмом злокачественных образований во многих направлениях. В связи с тем, что, в общем-то, очень важным мероприятием является отказ от курения. Позвольте мне выразить свою глубокую признательность и благодарность всем спикерам, которые согласились участвовать на нашем мероприятии. Особо хочу отметить участие директора центра Хадаса Илья Валерьевич Тимофеев, а также поздравить его с избранием члена международной наблюдательной группы АСКО. Хочу отметить, что проведение таких мероприятий играет особую роль в объединении усилий всех врачей-онкологов, и не только онкологов, но и специалистов, всех связанных, в принципе, со здоровьем всех наций, всего мира, а также по профилактике, диагностике и лечению рака. Всем большой привет, хочу пожелать успешной конференции и большое спасибо. Мы можем, в принципе, начинать, и слово предоставить, кто у нас там следующий, Алишер. Спасибо большое, Djamilya Шагаратна. И следующее слово с приветствием предоставляется директору центра Хадаса Москва Илью Валерьевичу Тимофееву, который также является и членом международной наблюдательной группы АСКО. Илья Валерьевич, вы можете выступить с приветствием. Доброе утро, уважаемые коллеги. Ну, во-первых, я крайне признателен за приглашение на эту конференцию. Я наблюдаю активности, которые происходят, и, конечно же, это международный уровень, то, что вы делаете. Спасибо вам большое. Опять же, я признателен за ваше внимание именно к этой проблеме – курение и рак легкого. К сожалению, эта проблема существует, несмотря на то, что страны отказываются, вернее, сокращают количество курильщиков, сокращается количество курильщиков, но, мне кажется, проблема будет, ее не укоренить, и, соответственно, рак легкого и другие опухоли также будут с этим связаны. Если говорить о самом раке легкого, то американские онкологи сделали прогноз на 2040 год. Какие опухоли будут входить в топ-5 в 2040 году. Так вот, через 20 лет рак легкого останется как по заболеваемости, так и по смертности в лидерах. В эту пятерку будет входить и занимать второе место. Соответственно, проблема будет, и она никуда не денется. Через 20 лет также мы будем иметь большое количество пациентов с этим заболеванием. И уже сейчас надо продумывать шаги, которые мы можем предпринять, чтобы сократить смертность, несмотря на вот эту увеличивающуюся заболеваемость. В свою очередь хочу сказать, что здесь, в России, я принимал участие в программах, которые были направлены на борьбу с курением на уровне Госдумы, и получилось протолкнуть закон, несколько ограничивающий распространение курения. Однако проблема все равно существует. Пока цены на сигареты будут такими низкими, количество курильщиков будет сохраняться. Соответственно, мы, как онкологи, можем повлиять на течение болезни, сократить смертность от этого заболевания. Поэтому можем поговорить об этом сегодня. Спасибо большое, Илья Валерьевич. И сейчас с приветственным словом выступит доктор Rania Azmi. The floor is given to Dr. Rania Azmi, who is a Cancer Patients Empowerment and Research Advocate co-founder and president of FADIO Survive and Thrive Association, supporting and advocating for cancer patients' quality of life and raising awareness for prevention. Member of the UICC, the Union for International Cancer Control, and the Advanced Breast Cancer Global Alliance, ABC Alliance, Common Advocate in Science, AIC Training Task Force member and Vice Chair and member of Research Funding Committee. Dr. Rania Azmi, you can, the floor is given to you for the greetings. Okay, I'm going to greet in English. I hope you will hear me well. It's a little windy today here
So good morning or good afternoon based on the timing, and thank you for the participants watching us, and some of them are international, so there may be Uzbekistani and Russian is as simple as mine. Mine is just, I know Rahmat, like, thank you. So thank you indeed for having me, the Tashkent the Dental State Institute and the Oncology Department, for the World No Tobacco Day. It's an important day to have this really important conference. And I'm looking forward to hearing the other ideas in English. And I'm going to present also an interesting I would say, angle or perspective on prevention, rather than just raising awareness like everyone else is doing it, because our aim is to have an impact for people not only to quit smoking or to adopt a healthier lifestyles, but just to be more aware of their better self, how to sustain better lifestyles, quality of life for them and their loved ones, and also how to prevent cancer. So with this, I thank you for having me, and I welcome everyone. Yeah, thank you, Rania. And the first lecture, первая лекция будет посвящена вопросам профилактики рака, посвященная Всемирному дню против курения, и слово предоставляется доктор Rania Azmi. The first presentation will be the presentation of Dr. Rania Azmi, which is, the title is Prevention and Exposome, a reminder in World No Tobacco Day. So, Dr. Rania, you can start your presentation now. Okay, I shall share my screen for the presentation itself. Hang on. Okay, you should be able now to see my screen, right? Yes. Wonderful. So welcome once again, and today and in this wonderful event, my focus would be on prevention. Prevention is a key. And I chose for you the ideas of the two terminologies of prevention and exposome. And we are going to know what we mean by exposome in a few minutes. It's just a reminder now, and being 31st of May, the World No Tobacco Day. So I am not going to address the typical and traditional issues of saying, okay, smoking kills, or smoking should be in moderation like caffeine, because nicotine and caffeine both are stimulus, and when taken in large doses, not to mention the 70 chemicals in cigarettes, plus the stimulus of nicotine, it's all harmful to our body. I'm not going to talk about this either. And I'm not going to talk about that we need to have a clean air, especially for younger generations, for those who has kids. No smoking, no vaping, because some people think that electronic cigarette is least evil. It's all evil when it comes to smoking, but also this is not the focus of this presentation. And lastly, this chart is just very recent, done last year in 2020 by an organization doing a youth tobacco survey. And they, as you see, it goes from younger generation are using almost 20% e-cigarettes, and between cigars and cigarettes and tobacco and hookah and other sort of things. So there are varieties, and it's not in our favor to ask people to quit smoking. But again, I'm not talking about that. So maybe now you have the question what I am going to talk about today. So before I get started into the core of this awareness, I needed to show you this simple picture about the death from smoking by age in the world. So it's all countries between 1990 and 2017, like just quite recently. If you can see from all the color codes of different age groups, the death cases didn't decrease or didn't improve significantly, although over years we improved a lot in our awareness. So you can, if you remember our parents or grandparents' generations,
cigarettes were highly promoted, and role models and actors were advertising the smoking as something very nice to do, like have a real cigarette, have a Camel, or come to where the flavor or whatever is here. And if you can see, the warning was never existent in the left side advertisement, and in the right side in advertisement, the warning is very small, and it says, according to the Surgeon General, smoking might hurt your health. But now we have this like very big signs in the cigarettes saying smoking kills, smoking seriously harms you and others around you. So what's happening? Like, we have this awareness, but yet the death cases are not decreasing significantly, at least. And that's why there has to be some gap in the public understanding of how smoking hurts them. And for me, it's not only about smoking, it's about other risk factors. So that's why the focus would be today about prevention and exposure. So let's discuss a little bit the prevention basics, and we have to discuss cancer for this purpose. And then I will discuss exposure and then back to prevention. It shouldn't take more than the allocated time I promised the organizers. Cancer is not one disease, as we all know by now. It's a collection of diseases and a collection of mutations and accumulated errors in the body. According to one of the very established research convened by WHO and at least 50 health organizations, cancer has been, as evidence-based, has been attributed to environmental factors. And environmental is not the greenery factors. We will come to discuss what we mean by environmental when we discuss the idea of exposure. So as you see in the chart in the top, less than 5 to 10% are genetic and the rest environmental. And what we mean by environmental, it's in the bottom right side circle where you have the tobacco here, 25 to 30% risk factor to develop cancer. But here's the thing which is not very clear to the public. Having exposure, and I'm going to explain what exposure means, but having the risk of a carcinogen like cancer, like cigarettes, is a stochastic, not deterministic factor. And without using the acronym of statistics, it's not deterministic. So it doesn't mean that I'm exposed or smoking that I'm going to get cancer. And that's exactly why exposure is important, because it's a collection of exposures, as we will come to see. Also, a big proportion is attributed to diet. That's why I'm saying it's not only about smoking, it's about the collection of exposures. So be it diet, tobacco, infection, obesity, alcohol, and others, as you see in the circle. So let's focus a little bit on the prevention idea and exposure. Firstly, about the prevention, it is well established to the extent that the cover of a famous magazine, the Time magazine, said why your DNA isn't your destiny. And in that article, they basically said we can impact our genes the same way our genes impact us. And they were reporting this or indicating to what is called epigenetics. And without, again, getting into the scientific terminologies, it's our lifestyles and our choices from the birth until death that determines which genes in our body switch on and off. And I'm going to show a little animation to illustrate that. Imagine this person walking is you. We inherit part of our DNA from the mother and the father. And that determines our height and things that would never change, like the color of the eye and the size of the shoes. But then, when we go about in our life choices, like for example, choose not to smoke, we activate certain genes. And these genes are healthy genes. And then you have two ways. Would you have more movement, healthier food, or junk food? So if you choose the healthy way, you will activate more nice genes like better sleeping genes, more energy genes, and henceforward. By the same token, if we choose different life choices, like eating junk food
or being lazy and not doing much activity, that would activate disease-promoting genes like high cholesterol and less sleep, etc. So we can say that genes are written in pen, it will never change, as I said, but epigenetics, our lifestyle, is written in pencil, which can be changed. So if we do another analogy, our body is like a book. We read, like what we do is as if we are reading this book, our body, and it's basically marked with read or ignore. So we read the genes that promote diseases when we do bad lifestyle choices, and we ignore that such genes when we do good lifestyle choices. So that's the idea of prevention. Just needed to address it very quickly, that it's really about what we do really matters. And the idea of exposome will highlight why it matters, because it's a collection of exposome. Exposome historically has been studied by scientists by trying to measure which particles in the air is there. So what you're seeing right now is a tiny little dust and dust like tiny creatures, I would call them, that we inhale every single day. So that's how the scientists in the beginning tried to map what's called exposome. And then with the advancement of science, we were able to do DNA sequencing, and it was less expensive. So we know some more information about genes and what impact our genes, like I mentioned earlier, and the idea of epigenetics. So it's a lot of factors there. It's not only about the air we breathe. So this is in mapping the exposome. It's not only about the pollution, because if it comes only to the air we breathe, there are ways to mark, like the picture shows you, color code. If it's yellow, it's a moderate pollution. If it's red, it's really high pollution, etc. So, and there is a limitation of what we can measure in terms of air pollution and exposure. So, to put things in perspective, that's how it started. Scientists define 3 different categories of environmental factors. And again, environmental doesn't mean greenery. It means the environments we as humans and individuals get exposed to. In the left side, you will find 2 main categories, which is the general external environment. Examples include traffic, social capital, like which people you know, are they stressing you and you are exposed to them on a daily basis, like your boss or your spouse? Are they pleasant or not? That's, believe it or not, part of your general external environment. The traffic you are exposed to, and the urban environment. These are just quick examples. The other category is related to specific external environment, and these include things that you do personally, like tobacco. So that's how tobacco is in the picture. It's within the specific external environment. Physical activity, how much you drink water, how much of products that include some chemicals you are exposed to, like detergents in the household or in the organizations. And then in the middle of this chart is the internal environment, which is internal to our body. Any digestion, any thinking, any emotions translate into chemicals, and these chemicals can promote or prevent diseases. So this internal environment is extremely important. At the end, all of these 3 categories define the health risk and impact assessment. So most of the scientists talked about this in terms of exposome and translated these 3 categories of external and internal environments into cancer risk factors. And as you can see, mostly are the factors within these categories. So in short, exposome, as defined by someone like the Center for Disease Control and Prevention in the United States, it's a measurement of the totality of the exposure an individual has during the lifetime. So it's from the inception, like from the day we get born until adulthood. What are the collection of exposures? And these are diet, people, food, internal environment, like what happens
inside our body, every single thing, the air we breathe, our thoughts, every single thing matters, including tobacco. So we can see tobacco, and maybe the tobacco companies will be thrilled for me to say that, but it's not against or it's not with them. But I'm saying this is only one part of the equation. We need to be aware of different risk factors because and their totality of exposure, because cancer or other disease is multifactorial. And that's why people all the time, patients all the time come to me and say in our prevention events, I know someone who was smoking and they are free from cancer, and I know someone who having a healthy lifestyle and they got cancer. So like in people's minds, smoking is not related to disease because they see these individual cases. But these cases are not accurately observed because we are not talking about the totality of the exposure to different risk factors. So I hope that shed the light a little bit on the idea of exposure. So every single thing we do matters. And I think our responsibility towards ourselves is to do the prevention, since we now know the more knowledge you have, the more responsibility also that it comes with. So in prevention, it's almost always important to discuss three types of food because people are obsessed with their shape, like the way things look like, not the health, not the nutrition. So it's food as opposed to nutrition. So say, okay, you have to eat these three categories: carbs, fats, and protein, which is the macronutrients, as we know, to keep your calories at check, so you will have a good weight, which is good. But there are other types of nutrients, and these nutrients responsible for prevention. The more we consume them, the more we eat them, the better our health would be. And I don't like to say even if you are a smoker, because ideally smokers would quit smoking and also consume more of these goodies, nutrients. So there is the idea of micronutrients besides the macrovenous nutrients, and these vitamins and minerals that can be included in your diet. But most importantly, and that's would be my focus for the residual of this presentation, is the phytonutrients, which are the chemicals inside the plants, the fresh plants, that really protects the plants from any invasion when they start to grow before they reach our hand, and they are responsible of the colors. And this chart shows you that some of the studies done in the United States, that people, 70% to 80% of people eat less colors. Colors are indication of that phytonutrients. So without eating a variety of colors, at least 5 colors a day, we are not fully protected. So that's one of the key prevention token. I'm going to show animation about the importance of phytonutrients. They always say like an apple a day keeps a doctor away. That's true for all fresh vegetables and fruits, because they are not only rich on enzymes and vitamins and minerals. They have phytonutrients, which are 6,000 types, including flavonoid. Without getting into details, it protects the plants, as I said, from viruses and invasion by bacteria and fungus. And also it protected from butterflies and bees, and do the circles to get us more plants by having the circle. When we eat them, we are having an easy source of anti-inflammatory and antioxidant substance that prevent diseases from cancer to Alzheimer's. So it's extremely important to consume phytonutrients. Also, I'm going to show you an animation which is supported by research and published by some of the activists in diet. This chart you see now, this orange sort of red shaded dot is basically the DNA in one of the research labs. And once you will see now the animation, let me talk about it while we're doing the animation.
we know that any meat, chicken or red meat or fish that's subject to high and direct heat has some carcinogens. Such carcinogens can really damage the DNA, and that's what you see right here. This dilution of the color is that damage. Research has found that even if we eat food with some carcinogen, when we introduce any type of phytonutrients like garlic, there will be a damage, but not the same damage. You will see now how this circle is diluted or damaged, but not as much as you see right now. And this is the research supporting this experiment. And they also recommended hundreds of types of phytonutrients between blackberries, blueberries, Hillian, pomegranate, and others. The list goes on and on. Your indication, without confusing you, is the color. The brighter the color, the darker the color is an indication of a full phytonutrient. And also they did a study for healthy people, like people without any diseases like cancer, and with cancer patients. And they saw how the DNA is damaged when they eat grilled fish and bacon, any sort of meat that's subject to high heat. It has some of the amino acids get transformed into carcinogen. It's just a small one we process every single day. It's not a big deal. But the first, like in these 4 squares, you can see the trend is going up, which means the damage of the DNA is increasing when we consume any types of meat. In this experiment, when they introduced any types of phytonutrients, like pomegranate, as I mentioned earlier, Hillian, even some of the ligaments and citrics like orange and lemon, the curve started to go down for both healthy and cancer patients. But the observation that the damage for cancer patients is already there. They don't need a carcinogen to have DNA damage. The DNA damage is already there. So that tells you that they need more intakes of phytonutrients because it does help them even when they are sick. And there are many research talking about that. Lastly, in phytonutrients, I want to say that consuming them very fresh is the way to get the benefit. And therefore, we need to avoid 3 things. We need to avoid heating them. So in this animation, the Spanish, when we boil it loses at least 30% of its phytonutrients. Similar things for onion and garlic. So I know it's very strong to eat garlic raw, but the token is to try to eat vegetables and fruits as fresh as possible. Second thing is adding citric. Any type of citric would decrease the concentration of phytonutrients. And lastly, processing or processed food or processing any type of these fruits and vegetables would decrease the dosage of phytonutrients, which is very important for us. So let's stay away as much as possible from processed food for that reason. Now, I would conclude with this idea. If you think about your body as being a nice house, peaceful house, and you have a nice living room where you sit with your loved ones, and you have fences, then you know that there is a thief approaching you. Would you wait until you see that thief in your fences to call the police or to do something about it? Or would you rather see that thief inside the yard of your house? Or maybe you would wait until this thief is just inside your house among your family? What would be the rational thing to say in this regard? Well, this thief is the risk factors. We shouldn't wait because we don't see an impact. Okay, I am eating these junk food and nothing happens to me. I have good genes. I shouldn't wait until it's too late. Really, prevention is the key for healthy people and for patients. So as early as they can adopt healthier lifestyle, as I mentioned, eating more phytonutrients, the more prevented they will be.
So that's the key message today in the World No Tobacco Day. Please have a focus on prevention. And now you know the exposure is the collection of exposure that matters. It's not a single exposure that would determine your, what they call it, susceptibility to disease or not. Thank you for your attention, and looking forward to other presentations and questions from the audience, if it's allowed, I don't know. Thank you, Dr. Rania, for talking about the complex things in simple words. As I understood from your presentation, it's too difficult to live in the right way. So yes, we can move to another presentation, and the second presentation, it's very difficult, I think, problem. It's tobacco cessation after cancer diagnosis, and the presenter is, and the speaker is Dr. Abhishek Shankar, the assistant professor of the Department of Radiation Oncology from the Hospital of Lady Hardridge, India. So, Dr. Abhishek, you can start your presentation. Am I audible to everybody? Yes, we can. Yes. So thank you for giving me this opportunity. And probably you shared, I think, the same link to attend everyone. And I can see many of the Rania's friends in the attendees. So probably it's very difficult to differentiate. I think Rania should be happy for that, because she has got many friends with this webinar on tobacco cessation. So you have a bonanza, and I think gift from the Uzbekistan side on World No Tobacco Day. So I'm Dr. Abhishek, and I work for cancer care in India. By training, I'm a radiation oncologist, but my interest and passion to do something on cancer prevention and cancer control. For that, I got training in NCI USA. So I will be talking about, apart from you already covered, what is the preventive methods for cancer and so many diseases, along with a tinge on tobacco control. So I will be talking why it is so important for a cancer patient, because, if cancer is diagnosed and somebody is a smoker, they think my turn is over. I don't have to just quit tobacco. I don't have to concentrate on tobacco cessation because I am already suffering from cancer. But, many of the people I have seen, they just save themselves from the, cancer, but many of them die because of the other diseases when they continue with the smoking. So I have nothing to disclose for this presentation. Cigarette smoking. Everybody knows that is the largest single contributor to cancer risk. When you talk about the Western world, probably tobacco means the tobacco smoking, which is a cigarette smoking. But in India and many of the South Asian countries, probably it's not the same like the Western world. It is again the various form of the tobacco that we use in terms of BD, and it's a smokeless tobacco, which consists of 85% of the total burden of the tobacco in the developing countries. So if you think obesity, preventable risk factors, so tobacco is one of the major, along with obesity, which you can prevent and prevent many of the cancers in the society. So over 7,000 constituents in the cigarette smoke, and more than 60 are known carcinogens. They are major as aldehyde, benzene, metals, nicotine, nitrosamines, chromatic hydrocarbons. So larger number of additives because it enhances the absorption, and they add flavor also. So flavor is an important reason they cause addiction. So what is the rationale to discuss, why we are discussing tobacco cessation in the cancer patient? Smoking accounts for approximately 30% of all cancer deaths and nearly 90% of the lung cancer death. So lifetime smoker has 24 higher risk of developing lung cancer compared to a non-smoker. And you can see that many, like you talk about the lung cancer, probably more than 50% of the people who, when they start treatment, they are smoking at that point of time, and 83% continue their, smoking during and after the treatment. So over 60% of the patients are reportedly current smoker, recent quitters, or former smokers. So benefit of smoking abstinence after a cancer diagnosis are undervalued. It is a very, very important, like a cancer physician. We usually ask that
what is the smoking history, because it's a part of our evaluation. But you know, we finish whole conversation in just one line: please don't take tobacco or don't smoke, otherwise it will have an adverse effect on your treatment and ultimately survival. But you know, there is no such extra efforts from the physician side to just, you know, help them to quit smoking. So health professionals don't encourage their patients to quit, don't provide tobacco suggestion assistant for tobacco, you know, suggestion. So ultimately, because we aim to treat the patient, so probably we think that we are very busy, we have to see patients. So this is a work which needs time. You need a good communication with the patient, and probably in the overburdened system, we hardly get up, you know, take out time to do all this. So continuous smoking is among the strong adverse predictor of survival in cancer patients. So what is the problem? We don't view smoking in the continuum of care. Nobody can tell being an oncologist that yes, every patient we are just offering the tobacco cessation services. Our, you know, reality of cancer, our happiness lies in biological outcomes, clinical outcomes, and recently we have added the value outcomes in terms of quality of life, recurrence, toxicity, mortality, because we want to make patient life worth living. But you know, till today, there is not much efforts on tobacco cessation whenever we see a patient who is a smoker and he is having a smoking related cancer. So we need to include this important subject as a continuum of care in our practice. So most important document, if you talk about the smoking cessation, is a US Surgeon General report, which is a very 700 pages. The recent 2021 is a 700 pages detailed documents, and anybody who has an interest to know how things are changing, what were the, you know, previous findings, so they can go and just have a look at this. So they have a statistics of evidence of studies, many of the presentation books between 2000 to 2018, and they use national survey data on smoking cessation between 1965 to 2017 with an aim to know the effect of smoking on overall mortality or survival, cancer-specific mortality or survival, risk of second primary cancer, cancer recurrence and response to treatment, and toxicity. Many of the patients think that we can't have the, you know, the second cancer because already we have completed our quota having the primary cancer, but it is a myth. Many of the patients we have seen, they come over the period of time with the secondary cancer if they continue to, you know, continue with the risk factor in terms of smoking. So US Surgeon General report concluded that in cancer patient and survivors, there is a sufficient evidence that, sufficient causal relationship between the cigarette smoking and adverse health outcome. So quitting smoking improves the prognosis of cancer patient. That every patient needs to understand this. So in cancer patient and survivors, the evidence is sufficient to have a causal relationship between cigarette smoking and increased all-cause mortality, which is apart from cancer, you may die from the heart attack, respiratory illnesses, and the second, you know, and cancer-specific mortality. So in cancer patient and survivor, the evidence is sufficient to have a causal relationship between cigarette smoking and increased risk for secondary primary cancer. So if you're smoking and continue with the smoking, in spite of having the primary cancer, you may have the secondary cancer over the period of time. There is a causal relationship, but you know, this is evidence is not sufficient to prove that if you are continuing with the smoking, your chances of recurrence is correlative of that. You will have a poor response to the treatment and you will have the increased treatment related toxicity. Based on, you know, 2020 US Surgeon General report, Graham Barron is a very iconic person on the tobacco smoke, and I'm very lucky to, you know, work with the ISLC tobacco suggestion, the tobacco control and smoking suggestion committee. Three of the members like Barron, Cummings, and Dressler, we work together. And based on that, they concluded there is a reduced risk of developing 13 smoking attributable cancer if you just do the smoking cessation after a cancer diagnosis. Apart from the cancers, it also reduces the risk for the atrial
fibrillation, sudden cardiac death, heart failure, and many of the other cardiac issues. Apart from the cardiac, it also helps you to decrease the incidence of the chronic obstructive pulmonary disease and asthma, which is an important, disease for the developing nations, where one thing is again contributed apart from the, tobacco use, that is environmental factors in terms of air pollution. So based on the US Journal Report 2014, you can see there is an overall mortality and cancer-related mortality. You can just see in the red that the relative risk has increased in the current smoker when they were compared with the former smokers. So this is another good review articles. We got an opportunity to write for the special edition for the translational lung cancer research. I also contributed 2 papers on the environmental and occupational determinants of lung cancer and, screening of lung cancer in low resource country, how it is feasible. So this is a part of that, and Jack has really covered every area. What is the clinical aspects of the tobacco smoking after diagnosis of cancer? So what are the determinants? How will you understand that yes, these are the patient who needs to be taken care in a better way? So tumor type, probably the cancer which is smoking related, people think that yes, this has been caused by smoking, so they have an extra attention to quit tobacco. Nature of cancer treatment, willingness to quit, this is most important. Comorbid conditions such as depression, disease-related anxiety, and alcohol abuse. Quit smoking rates after cancer diagnosis are higher if there's a tobacco related. It is also very higher if the people are young and they understand it. And then the less educated lung cancer patient, this is seen that if you try to do the tobacco suggestion, if you try to convince them, they are more punctual in, to be, quitting tobacco. So patient with greater smoking urge and who quit a shorter time before surgery, probably they come back and, start smoking. And patient with poor prognosis are generally less motivated. And, it's not about the patient also. If you see that a patient in the stage 4, where you are hardly, offer any treatment, probably doctors are also very less motivated to convince them to quit smoking, because they can see that, this patient has a, life of few months. So probably nobody wants to just, disturb that. And ultimately it is not going to change the final outcome. So increased risk of secondary cancer, there are so many evidence. And I think in one of the article by Richardson et al., which was published in Annals of Internal Medicine, they had just seen that if you just do the tobacco suggestion in the lung cancer patient and among the patient who stopped smoking at the time of diagnosis, the relative risk of second lung cancer was 11. Relative risk was 11 compared to the patient who continued to smoke. There was another study by the Parson et al. Published in BMJ. They found there is a 4-fold higher risk of developing a second primary tumor for small cell lung cancer patient who continued smoking than who quit smoking at the time of diagnosis. A similar kind of study was published in the Cancer Epidemiology Biomarkers Prevention in 2001, which was related to the head and neck second cancer trial, including patients. The annual rate of tobacco-related secondary cancer, second primary cancer in the current smoker, former smoker, and never smoker was 4.2, 3.2, and 1.9%. So you can find the difference. Who are the current smoker were having the relative risk of 4.2% in comparison to the never smoker was 1.9%. So what is, those who are smoking and they continue smoking, they have an increased risk of post-operative complication. So tobacco smoking significantly increased the risk of complication in patient undergoing surgery. So it is always said to quit smoking before going for the lung surgery. So there was a study by Mills et al. This was published in American Journal of Medicine. The overview of 18 unique studies comprising almost more than 26,000 patients that continued use of tobacco resulted in healing delay and dehiscence. 4 to 8 weeks of pre-operative abstinence from smoking significantly reduced the surgical site infection. So this was another meta-analysis of 11 randomized study demonstrated that pre-operative
smoking cessation intervention, including individual counseling, initiated at least 4 weeks before operation, and they were offered the nicotine replacement therapy. This decreases the post-operative complications. So patients who are going for surgery, they must try to abstain from the smoking, before surgery, because this has a positive effect on the surgery outcome. So continuous smoking is one of the most important factors increasing the risk of post-op complication of surgery in lung cancer patient. So what is the decreased efficacy and tolerance of radiation? Many of the patients are undergoing radiation. So what is the effect of during the radiation? So everybody has now cancer patient in their family. So try to motivate them to quit smoking if they are undergoing radiation, because there are many radiation related side effects which increase in intensity if they continue smoking during the radiation. So current compared to the never smoking prostate cancer demonstrated that there are more radiation associated urgency, diarrhea, sensation, and many of the times patient think it may be due to the disease related that cause unnecessary fear and anxiety. But yes, if you're a smoker, then you have to think about this, that it might be due to the continued smoking, so you have to leave it. Cervical cancer, again, you have more symptoms, and breast cancer will have more chances of myocardial infarction if you continue smoking during the radiation treatment. Systemic therapy, many of the patients undergo chemotherapy, and it is always said that polycyclic aromatic hydrocarbons, which is present in the tobacco smoke, induce the cytochrome P450 enzyme. So it may metabolize the anti-cancer compound. So your effect will be very less in comparison to the people who are non-smoker. So many of the drugs like erlotinib and gefitinib, if you are a smoker and taking this drug, you might have to take the double of the doses of this medicine if you are a smoker. So smoking lung cancer patient treated with gemcitabine and taxanes, that is a good thing that they have a less of toxicity. But I will not advocate it that the people who are on gemcitabine and taxanes, and if they have more toxicity, you just go for smoking, because there are other risks you may have to encounter. So it is not advocated, but it is seen that the people who are treated with gemcitabine and taxanes, they are smokers, they have a lower incidence of grade 3 and grade 4 neutropenia. So what is the functioning of quality of life? Because with the more surviving patient, quality of life has become very important concern. So lung and hidden cancer patient who quit smoking have a better quality of life indices compared to the never smoker. You will have self-perception of their general health, emotional and social functioning, and vitality. You have an improvement in that. So persistent smoking was also associated with high level of fatigue, shortness of breath, and difficulty in eating. So that all symptoms affects your quality of life in the worst way. So increase overall mortality, as I've already said, that smoker remains an increased risk of all-cause mortality due to the poorer outcome and high rates of cardiovascular, respiratory, and other non-cancer related death due to smoking. Barron et al. Demonstrated that overall mortality rate among all cancer patients continued smoking was almost 20% higher compared to those who stopped smoking within 1 year of diagnosis. So, you can see in the era of immunotherapy, where you counsel patient for hours and hours to go for an immunotherapy, probably this kind of intervention, which is a very cost effective, can help your patient survive 20% higher than, if they continue with smoking. So an overview of 10 lung cancer studies demonstrated that patient who quit smoking at the time of diagnosis had 5-year survival rate of 63% and 70%, so you can see the 7% increase in the survival if you don't smoke, and that is maximum. I'm doubtful that in a lung cancer the immunotherapy gives this much of advantage. It will be non-inferior in the tobacco arm. So increase overall mortality, radiation therapy, oncology group 9, 1003 trials, they showed that absolute 5-year survival difference in the smoker and non-smoker was 24.6%. So there are meta-analysis about the bladder cancer. You have a relative risk of recurrences, very less if you
quit smoking before, after the diagnosis of treatment. So this is again reduced cancer specific, and overall survival is also seen in the cancer which is not related to the, tobacco, which is prostate, which is a hormone-related cancer, cervical in the infection-related tumors, and ovarian, again, a hormone-related tumor. So you can see that easily with the difference of the tobacco-related death, because, prostate cancer, everybody know that it is a, cancer with a very good prognosis, and in the, low risk, the treatment is just surveillance. So you can see if you just go with all kind of treatment, your chances of, dying is 8.7%, but if you continue smoking during that time, your chances of dying from the other causes will be very, very high. So in any kind of cancer, you please try to stop smoking. And ultimately, if US estimates around $3.4 billion annually if the cost of failure due to smoking in cases of cancer. So these are the different study where you have shown what is the effect of suggestion on over mortality. I will request, I will share the slide. So continued smoking increases the risk around 1.6 to 1.7 as compared to the people who quit smoking. So tobacco assessment by oncologists is very important. There are 3 organizations who tried to do an observational study on the oncologists. So more than approximately 90% oncologists said that yes, they ask about the tobacco use from their patient, and almost 80% of the oncologists also advise their patient to quit tobacco. But when it comes to actively treat the smokers about the tobacco suggestion programs, probably you see that only it reaches to 35% of the patient. So predictive barriers by the oncologist. One is very sure. How many oncologists know about what is the appropriate method of tobacco suggestion? The answer will be very, very, less amount in number of oncologists are well aware how to give the tobacco suggestion services. Lack of time is an important concern, and this is more pronounced in a country like India. Lack of resources and again better. So who should provide support? And anybody found because of the busy schedule, they always advise that any other clinical staff apart from the doctors should take up this activity. So what education do you use to increase suggestion support? So they want training for someone else in their clinic, and training at home institution is a preferred modality. So a standard thing, what we generally do, that any new patient, negative is the screening, then you start the treatment, positive screen for tobacco. So you have to provide, tobacco suggestion intervention. So what is the implementing suggestion practice? The standard 5-way model: you have to ask, you have to advise, you have to assess, and you have to arrange. So implementation suggestion into our oncology clinic should consider new and follow-up approaches. This will only help us to help our patient to quit tobacco and can have a better survival opportunity. So these are the approaches you can do: the in-person and phone, it's offsite, onsite. And now we have the quit line, which has the voice recorder messages. So from my side, the primary care messages, I'm concerned about this finding. We are going to start working on this, but we also need to talk about quitting smoking. If this is cancer, quitting smoking can help you longer, live longer and feel better. And one of the best things you can do right now is decide to quit smoking, and we can always help you. This should be the primary care message. So to summarize, mortality risk for the continuous smoking is the people who don't smoke is 1.5, and who have quit smoking after the diagnosis is 1.6 to 1.7. There is a large economical burden, on the treatment failure, and it is on the amount of $3.4 billion annually. And quitting smoking after diagnosis of cancer represents an equal opportunity to decrease the risk of secondary cancer, elevate cancer treatment complication, improve survival, general health and quality of life, decrease mortality from non-cancer tobacco-related diseases, enhance focus on smoking cessation and its active promotion. And it is a good opportunity for all the oncologists to show need of addressing tobacco use and patient with cancer. So all patients should be screened for tobacco use and advised on the benefit of tobacco cessation. So in patients who continue smoking after diagnosis of cancer, evidence-based tobacco cessation assistance should be integrated into multidisciplinary cancer care. So to
include iron illnesses, isolation and crucial letters, and wellness are weak, so we have to work together. And healthy community have hope, and those with hope have everything. And this pandemic has really shown us how to believe in ourselves, and in spite of the best effort of the government, probably individual efforts has really helped people. And we have been helping people whom we have no connection, we don't know each other, and individual efforts has really helped people to overcome this pandemic. And so that we have to be optimistic and try to find opportunity in every difficulty, because pessimism has no role to play, and you should never consider every opportunity as a difficulty. Thank you, Alisher, for this opportunity, and hope I have done justice to this presentation. Thank you. Thank you very much, Dr. Abhishek, about very interesting, you presented very interesting data, and I think it's very hard problem to solve it, because we should correct the behavior of the old, adult. I think it's very difficult for the, not only for the patient, but also for the doctors as well. So our today's conference is bilingual. So we present some part in Russian and some part in English, but I would like to introduce the Dr. Iliya Tsimafeyeu from the Moscow Russian Federation. He is the director of Hadassah Center, which is situated in the Skolkovo. If you know, it's an innovative center of science in Russian Federation. And you can congratulate him, because from the 3rd June, he will become the member of International Steering Group of ASCO, ACSO. So I hope next time he will present in English if you call him to your events. But today he will present in Russian, but we can discuss at the end in English as well. So I hope you will be online, and we can talk and discuss these topics at the end of our conference. Я хочу представить вам директора Международного центра Хадаса Москва, который располагается в Сколково. Как вы знаете, это инновационный центр, это один из хабов науки Российской Федерации. Мне очень льстит и импонирует этот центр, потому что в нем проводятся международные исследования, и все практически врачи, они участвуют в этих международных исследованиях, и очень много новых неизученных лекарственных препаратов проходит апробацию в этом центре. И я хотел бы представить доктора Илью Тимофеева и поздравить от себя лично и от всей администрации Ташкентской медицинской академии, от всех слушателей с его назначением в Международный наблюдательный совет АСКО. И прошу вас, его лекция посвящена рекомендациям АСКО 2021 года по таргетной терапии рака легкого. Вы можете начать, Илья Валерьевич. Thank you for introduction, Alisher. Спасибо за представление. Да, вот международная группа АСКО занимается и образовательными мероприятиями, чтобы мероприятие АСКО, например, состоялось на территории Узбекистана, в Ташкенте, вы можете подать туда заявку, и все оперативно рассматривается. Так мы делали здесь, в России, и АСКО открыта для сотрудничества с различными странами. АСКО привозит спикеров, планирует программу, помогает в организации, поддерживает финансово, поэтому я думаю, что мы еще посотрудничаем уже в формате взаимодействия с АСКО. Я позже вам расскажу, какие есть мероприятия у АСКО вне США. Ну, сейчас бы хотелось поговорить про, опять же, рак легкого, про таргетную терапию. Хочу отметить, что, конечно же, среди всех опухолей рак легкого имеет агрессивное течение. Если, например, для рака почки 10 лет назад мы имели 5-летнюю общую выживаемость
55%, а сейчас она 75%, то для рака легкого, к сожалению, цифры не так позитивные. Согласно международной, вернее, не международной, а американской как раз статистической базе СИР, последней версии, 5-летняя общая выживаемость больных раком легкого, вот все стадии, если взять, даже ранняя стадия, составляет всего 21%. 80% больных, к сожалению, погибает. Если мы говорим о метастатическом раке легкого, то 56% больных окажутся с метастазами. Более половины всех пациентов будут иметь метастазы и будут нуждаться в лекарственном лечении. И только 6% больных переживут 5 лет. Ситуация печальная. Но новые методы лечения, в частности таргетная терапия, совершают революцию. Последняя версия базы СИР анализировала период с 2011 по 2017 год. Как раз время, когда только появлялась таргетная терапия. Сейчас она уже широко распространена, и в частности в США, ну и в России тоже мы уже имеем доступ к таргетной терапии. И я надеюсь, что вот эти печальные цифры через 5 лет будут совершенно другими. И в своей презентации я бы хотел показать рекомендации Американского общества клинической онкологии. Это самая последняя версия этого года по таргетной терапии. Сразу к делу, что называется. Итак, первый пункт, то, что, конечно же, пациентам с мутациями нужно назначать препараты, блокирующие эти драйверные мутации. Если взять на круг, то порядка 40% больных имеют какую-либо мутацию. Эти мутации для самого течения болезни, конечно же, негативны. То есть это драйверы роста, то, что способствует метастазированию, активности рака легкого. Но, как ни парадоксально, если они есть у пациента, то мы можем заблокировать этот драйвер роста, и течение рака легкого не будет таким агрессивным. Конечно же, самая частая мутация – это мутация в гене EGFR. Что на сегодняшний день рекомендует АСКО? АСКО рекомендует применять препарат асимертинип у пациентов, которые имеют различные мутации EGFR. В частности, самую сложную мутацию Т790М, мутация L858А, а также мутация в экзоне 19. Если эти мутации есть, препаратом выбора является асимертинип. И уровень доказательности назначения асимертиниба самый высокий. Почему? Потому что в крупном исследовании он доказал свою эффективность. Но прежде чем говорить об этом исследовании, хотелось бы понять, сколько пациентов с мутацией EGFR. Мы провели крупное исследование в России, которое включило 11 тысяч пациентов. В нашей российской популяции частота мутаций EGFR составляет 20%. Это чуть выше, чем частота в европейской, например, популяции, и ниже, чем частота в азиатской популяции, где в азиатской популяции это порядка 50%, в европейской 17%, вот в России 20%. Потому что часть российской популяции также можно отнести к азиатской популяции. Если говорить об Узбекистане, я не знаю, какая частота мутации в вашей популяции, но я думаю, что она, наверное, даже может быть выше, учитывая близость к Китаю, к азиатским странам. Я вот, например, сделал тест себе по оценке генетических родственников. У меня 3% китайских генов. Соответственно, я думаю, что в нашей популяции частота мутаций EGFR может быть выше. Соответственно, больше пациентов, которым может быть назначен ингибитор EGFR. Если мы говорим о курении и связи курения с частотой мутации EGFR, мутация EGFR как раз не связана с курением. Если мы будем сокращать число курильщиков, частота популяции, несущей мутацию EGFR, будет увеличиваться. Если мы посмотрим на статистику, опять же, западных стран, там как раз процент аденокарциномы, связанный с отсутствием курения, возрастает, а частота плоскоклеточного рака уменьшается. Соответственно, ту же тенденцию мы можем, думаю, наблюдать и в наших странах, потому что все-таки частота курения сокращается. Соответственно, ожидать возрастания
увеличение числа носителей мутации EGFR мы можем в ближайшее время. Если мы посмотрим на цифры, то это 40-69% больных, которые не курили, имеют мутацию EGFR, 10-20% курильщиков соответственно, несут мутацию EGFR. Если мы говорим о плоскоклеточном раке, для него, в принципе, тестирование на EGFR не требуется, потому что, как я уже сказал, мы знаем, что частота мутации EGFR у курильщиков низкая, и для плоскоклеточного рака крайне низкая, менее там 1%. Но если перед нами пациентка, то есть женщина, и не курящая женщина, то в данном случае мы можем попытаться провести тестирование на EGFR, и вероятность выявления EGFR мутации для такого типа пациента возрастает. Почему АСКО и другие рекомендации NCCN рекомендуют осимертинип? Потому что в крупном рандомизированном исследовании третьей фазы осимертинип напрямую сравнивался с ингибиторами EGFR первого поколения, нифетинип, ролатинип и другие. И было показано, что достоверно снижается вероятность прогрессирования на осимертинибе. Если мы посмотрим на цифры, то риск прогрессирования при назначении осимертиниба снижается на 54%. То есть в 2 раза практически осимертинип может снизить риск по сравнению с ингибиторами первого поколения. Кроме того, в абсолютных цифрах мы тоже видим, что медиана 19 месяцев, а на стандартных препаратах порядка 10 месяцев. Та же тенденция наблюдается у пациентов с метастазами в головной мозг. Риск прогрессирования, то есть выживаемость без прогрессирования, существенно, достоверно лучше на осимертинибе, чем на ингибиторах первого поколения. Поэтому важно оценить мутацию и в случае обнаружения любой мутации назначить осимертинип. В прошлом году были опубликованы результаты общей выживаемости. Как осимертинип, ингибитор третьего поколения, влияет на общую выживаемость по сравнению с препаратами первого поколения. Мы видим, что кривые существенно расходятся на ранних стадиях. Затем они, конечно, сходятся, но нам важно продлить жизнь хотя бы на протяжении 2 лет, потому что, как я уже сказал, даже в течение 2 лет результаты были очень печальные. Осимертинип это делает, и результаты были достоверны. Сейчас мы видим переход в ранние стадии осимертиниба. Для пациентов, которые имеют 1-ю, 2-ю, 3-ю стадии, это вообще первый таргетный препарат, который в конце прошлого года был одобрен для адъювантного лечения этих пациентов. Если пациент несет мутацию EGFR, после хирургического лечения стандартом является назначение сейчас осимертиниба. Опять же, рекомендации базируются на результатах рандомизированного исследования третьей фазы Адаура. Как мы видим, кривые существенно расходятся. Если мы после хирургического лечения назначим осимертинип, риск смерти мы сможем снизить на 80%. Уже речь идет не месяцы добавления жизни, а 80% снижения риска умереть от рака легкого, если мы будем использовать ингибиторы EGFR. Не революция ли это? Безусловно, революция. И с чего я начал, что через 5 лет мы увидим увеличение продолжительности жизни, увеличение безрецидивного периода у наших пациентов. Кроме того, на ESMO в прошлом году, в конце прошлого года, были представлены результаты уже влияния осимертиниба на частоту снижения риска развития метастазов в головной мозг. Все то же самое. Если пациент имеет 1-ю, 2-ю, 3-ю стадии, проводится хирургическое лечение, назначался осимертинип либо плацебо, и видим, что риск появления метастазов в центральной нервной системе этот препарат снижает на 80%, на 82% даже у пациентов, которые несут EGFR. В абсолютных цифрах частота рецидивов в центральную нервную систему была в 10 раз меньше, чем плацебо, который является стандартом для этих пациентов.
Поэтому АСКО еще не внесло в свои рекомендации осимертинип, но уже другие сообщества внесли осимертинип. В частности, в России несколько недель назад осимертинип был зарегистрирован по этому показанию в качестве препарата адъювантной терапии у пациентов с мутациями EGFR. Что дальше? Дальше следующие этапы изучения данного препарата. У нас в КАДАСе идут два исследования. Это исследование Неодаура и исследование Лаура. Если у вас есть такие пациенты, мы готовы рассмотреть абсолютно бесплатно участие этих пациентов, вне зависимости от гражданства, подчеркиваю, потому что мы иностранная клиника, нам не важно гражданство в этих исследованиях. В первом исследовании Неодаура осимертинип изучается как препарат неадъювантной терапии. То есть у пациентов со 2-3 стадии рака легкого EGFR мутации до выполнения хирургического лечения назначается осимертинип. Дальше выполняется хирургическое лечение, и осимертинип уже продолжается в качестве адъювантной терапии. То есть новый подход, попытка неадъювантной терапии с продолжением в адъювант. В исследовании Лаура осимертинип изучается у пациентов с 3-й стадии, которые получили химиолучевую терапию. То есть здесь уже не хирургический подход исследуется, а химиолучевая терапия с последующим лечением осимертинипом. То есть вот еще новая ниша. Пока неизвестно, сработает ли, но крупные исследования ведутся, и, как я уже сказал, мы можем рассматривать ваших пациентов для этих исследований. Но все-таки возвращаясь к метастатическому раку легкого. Все как бы очень неплохо в исследовании Лаура. Как я уже сказал, осимертинип повлиял как на время контроля над заболеванием, так и на общую выживаемость. Но не все так как бы радужно. В частности, в поданализе было выявлено, что азиатские пациенты имели худшие результаты по сравнению с неазиатскими пациентами. Соответственно, как это можно перенести на вот российские данные, на российскую популяцию, на пациентов Средней Азии, например, неизвестно. Пока мы можем назначать, пытаться, во всяком случае, назначить осимертинип, но риск, что он не сработает, все же есть. Кроме того, пациенты с мутацией L858 тоже хуже отвечали на осимертинип. Их продолжительность жизни не была настолько длительный, как у пациентов с другими мутациями. Соответственно, опять же, мы можем задуматься, если выявляется эта мутация, может быть, стоит рассмотреть ингибитор первого поколения. Эти вопросы пока открыты. Посмотрим, что дальше нам дадут результаты уже наблюдений в реальной жизни. Следующая рекомендация. Если же все-таки, учитывая наши реалии, например, осимертинип дорогой препарат, и не все регионы, например, у нас в России могут его назначать. Что делать? АСКО рекомендует назначить гифетинип в комбинации с химиотерапией или дакаметинип, либо назначить монотерапию афатинибом, тем же гифетинибом или эрлатинибом. И я считаю, что если в странах доступ ограничен к определенным новым опциям, то, конечно же, и вот опять же есть рекомендация АСКО, мы можем опираться на эту рекомендацию, мы можем большей популяции назначить препараты с высоким уровнем доказательности, но предыдущего поколения, в частности афатинип или гифетинип. И у нас это практикуется, например, в рекомендациях Российского общества клинической онкологии, так и прописано, что если нет возможности назначать осимертинип, пожалуйста, назначайте препараты первого поколения, ведь они тоже дают хороший результат по сравнению с простой химиотерапией. Они повлияли на продолжительность жизни наших пациентов. Соответственно, я думаю, что мы можем использовать эти препараты. Кроме того, вот в этом году был опубликован метаанализ моих коллег в российском журнале. Они сравнивали эффективность различных ингибиторов тирозинкиназы EGFR и пришли к выводу, что ингибиторы второго поколения также эффективны, в частности афатинип, они тоже влияют на продолжительность жизни. То есть в отсутствии, скажем так,
ну вот ингибиторов третьего поколения, мы можем даже с позиции доказательной медицины назначать ингибиторы второго и первого поколения. Следующая рекомендация АСКО. Что делать у пациентов, которые находятся в неудовлетворительном состоянии, например, имеют ЭКОК-3. К сожалению, опять же, здесь в России существует такая тенденция, что если пациент ослаблен, лежит в постели, проводит много времени от дневного, то есть имеет плохой ЭКОК, имеет симптомы, такому пациенту не назначить ничего. Но это не совсем правильно. В частности, вот АСКО рекомендует все-таки проводить таким пациентам терапию ингибиторами EGFR. Почему? Потому что мы видим на ингибиторах EGFR эффект Лазаря. Пациент лежит, ему плохо, у него плохой ЭКОК, но как только он пьет несколько таблеток, несколько дней ингибитора EGFR, его симптомы улетучиваются, состояние становится лучше, пациенты возвращаются к работе. Поэтому мы не можем ограничивать этих пациентов с ЭКОК-3 от лечения ингибиторами тирозинкиназы. Опять же, как влияет статус курения на эффективность терапии, как это связано с ЭКОК. Вот в этом исследовании, в крупном анализе было показано, что да, ЭКОК является прогностическим фактором, но курение также независимо является предиктивным фактором для лекарственного лечения. Поэтому важный момент. Многие пациенты думают, что если развился у них уже рак легкого, метастазы, то можно продолжать курить. Это неправильно. Если пациент откажется от курения, вот на основании этого исследования и других, то его продолжительность жизни, несмотря уже на развившийся рак легкого, будет дольше. И эффективность терапии также возрастет. Поэтому мы должны, конечно же, призывать наших пациентов бросить курить, несмотря уже на случившийся рак. Следующая рекомендация. Если у пациента есть редкие мутации GFR, те, о которых я говорил, это частая мутация, они встречаются там в 20% случаев. Но есть пациенты с редкими мутациями. Что мы можем предложить? Мы имеем несколько опций, но вот наивысший уровень доказательности для ингибитора как раз второго поколения, афатиниба. И у меня есть такие пациенты, у которых там очень редкие мутации, асимертинип, кстати, не срабатывает, назначаешь афатинип, и тут же мы видим ответ. И для этого есть доказательная база. В частности, вот этот анализ, 693 случая, в рамках перспективных исследований афатинип изучался у пациентов с редкими мутациями. Соответственно, мы можем этот препарат использовать и должны использовать, если у пациента редкие мутации. Что касается назначения иммунотерапии, вот в нашей программе есть доклад про иммунотерапию, которая тоже совершила революцию в лечении рака легкого. Но что касается иммунотерапии у пациентов с мутациями EGFR, конечно же, эта иммунотерапия не является методом выбора. Если есть мутации EGFR, даже вне зависимости от уровня экспрессии PDL1, он может быть очень высоким, мы все равно должны назначать ингибиторы EGFR, а не иммунотерапию у этих пациентов. Потому что все-таки ингибитор EGFR имеет большую эффективность у этих пациентов. Что мы можем назначить у пациентов, у которых есть резистентность к ингибиторам EGFR? Мы имеем много данных, в частности, комбинацию химиотерапии с бевацизумабом, которые тоже могут использоваться. Мы можем пробовать рамоцирумаб с доцитокселом использовать у этих пациентов. То есть VEGF, анти-VEGF, антитела плюс химиотерапия. Вот о чем говорит АСКО и что в практике, в принципе, и происходит. Еще одно направление, одна рекомендация. Опять же, что мы можем использовать у пациентов, у которых обнаружена мутация Т790М, и пациенты получали какой-то ингибитор первого поколения. Опять же, во второй линии мы можем и в третьей линии мы можем использовать асимертинип, потому что он является эффективным. Кроме того, что мы можем использовать, если пациент прогрессирует на асимертинибе? Вот АСКО рекомендует, в частности, просто химиотерапию. Но все-таки я в своей практике использую вот эту схему атозолизумаба, иммунотерапия бевацизумаба, карбоплатина и паклитоксела.
мой выбор основан на результатах исследования Empower 150, в котором Россия участвовала. В нем как раз принимали участие пациенты с мутациями GFR. И мы знаем об эффективности вот этой четверной комбинации. Вот, собственно, это единственная ситуация, когда мы можем попытаться использовать иммунотерапию у этих пациентов. Прогрессирование на асимертинибе. Теперь, значит, первая когорта – это пациенты с мутациями GFR. Вторая когорта – это пациенты с мутациями АЛК или перестройками АЛК. Перестройка АЛК меньше, чем мутации GFR. Мутации GFR 20%, перестроек АЛК 7-8% в российской популяции. Но, тем не менее, все равно это 7 из 100 пациентов, которые могут эффективно быть леченными ингибиторами АЛК. Если мы посмотрим на рекомендации АСКО, то алектиниб или бриготиниб являются стандартным, но другие ингибиторы АЛК тоже могут быть использованы, в частности кризотиниб. И в отсутствие, опять же, доступа к алектинибу, который дорогой, я призываю использовать кризотиниб, который уже недорогой и, тем не менее, тоже дает хорошие результаты. В частности, мы сами провели исследование, которое изучало эффективность кризотиниба по сравнению с химиотерапией и опубликовали в журнале АСКО. Времени мало, я просто сразу перейду к результатам. Дизайн был такой: если у пациента АЛК есть перестройка АЛК, им назначался кризотиниб или химиотерапия по выбору врача в России. 149 пациентов было включено, а проскринировали мы 1000 пациентов. Как я сказал, мутация достаточно редкая. Эта популяция была обогащена, то есть мы не включали сразу, не скринировали пациентов, если у них был известный статус EGFR. Пациенты с мутацией EGFR никогда не несут перестройку АЛК. То есть здесь мы можем сократить бюджет, изначально проскринировав их на EGFR. Соответственно, изучили эти две опции, и что группы были сопоставимы, и что мы получили. Если пациент получал с перестройкой АЛК кризотиниб, его продолжительность жизни была в 2 раза лучше, чем пациенты, которые получали химиотерапию. И данные были достоверны. Вот это данные как бы реальной практики. Это было на усмотрение врача назначение кризотиниба или химиотерапии. Мы видим, что существенно мы можем повлиять на ту самую продолжительность жизни, назначая АЛК-ингибитор у пациентов с перестройками АЛК. Также мы видели, что неважно, в какой линии назначался кризотиниб, у нелеченных пациентов либо назначался кризотиниб во второй линии терапии, неважно, продолжительность жизни была 30 месяцев. То есть таргетная терапия нам дает шикарные результаты. Частота объективных ответов также была высокой, вне зависимости от линии. И да, выживаемость без прогрессирования, то есть время контроля над болезнью, также было 24 месяца. Большинство пациентов хорошо переносили кризотиниб, прогрессирование случалось, но опять же, если мы посмотрим на данные других авторов, то они сопоставимы. Есть прогрессирование на кризотинибе, у нас уже есть новые препараты, в частности лорлатиниб, которые мы можем назначать у этих пациентов. Вот, в частности, рекомендации АСКО об этом и говорят. Если есть прогрессирование на ингибиторе АЛК первой линии, у нас есть ингибиторы уже второй и третьей линии, ингибиторы третьего поколения. В частности, на ESMO были представлены результаты сравнения лорлатиниба с кризотинибом в первой линии. Мы видим, что на 70% лорлатиниб снижает риск прогрессирования по сравнению с кризотинибом. То есть ресурс уже большой таргетной терапии. Доступ пока, в частности, я могу сказать про Россию, не очень, но я надеюсь, что ситуация будет меняться. Ну и, наконец, последний слайд. Не буду подробно об этом говорить, но скажу, что есть другие варианты. Они не такие часто, они встречаются, мутации, перестройки, в 1-2% случаев, но они есть. И суммарно это 10% на редкие формы. Если есть ROS1 перестройка, то мы можем назначить тот же самый кризотиниб. Если есть мутация BRAF, мы можем использовать доброфениб и трамитиниб. Если есть мутация в гене MET,
мы можем использовать новый препарат компатинип. Опять же, хочу отметить, что в ХАДАСе компатинип в России не зарегистрирован, но на территории международного кластера Сколково мы можем использовать незарегистрированные препараты, если они зарегистрированы в Израиле, в США и в других странах. В частности, компатинип в России не зарегистрирован, но мы договорились с компанией Novartis о предоставлении, бесплатном предоставлении этого препарата, если у пациента есть мет-мутация. Если у вас такие пациенты есть, это уже не исследование, это реальная наша практика. Если есть пациенты с мет-мутацией, мы готовы бесплатно также их лечить компатинипом. Кстати, мет-мутация часто появляется у пациентов, получающих EGFR-ингибиторы. В этом случае это как уже мутация резистентности, устойчивости к EGFR-ингибиторам. В этом случае мы также можем пробовать назначать компатинип. Это 10% всех больных на EGFR-ингибиторы. Если есть RET-мутация, у нас есть RET-ингибитор, селперкотинип. Опять же, в ХАДАСе идет исследование, куда мы включаем пациентов с RET-мутациями и бесплатно, опять же, назначаем селперкотинип. Опять же, говорю, что мы можем рассматривать пациентов вне гражданства для этих исследований. Ну и, наконец, энтреки, есть энтрактинип, ларотрактинип, которые тоже успешно могут назначаться у этих пациентов. Таким образом, вывод. 40% больных имеют какие-либо мутации. То есть это практически половина от всех больных раком легкого. Для каждой мутации или перестройки создан уже свой ингибитор этой мутации, блокатор этого драйвера роста рака легкого. Все эти препараты влияют на безрецидивный период, то есть время контроля над болезнью и на общую выживаемость. Соответственно, внедрение в нашу практику изменит ситуацию с продолжительностью жизни наших пациентов и поднимет вот эти 6% пятилетней выживаемости больных с метастазами, я думаю, до 12% первое время, а дальше мы будем приближаться к тем параметрам, которые имеем при других опухолях, в частности, рак почки, молочная железа и так далее. Спасибо за внимание. Спасибо большое за очень интересную и содержательную презентацию. К сожалению, в этом году я не смог участвовать на ASCO 2021, и я думаю, некоторые из участников тоже, поэтому это было очень информативно для тех специалистов, которые занимаются в этой области. Ну, надеемся, что в будущем развитие науки, в основном генетики, таргетной терапии позволит безоперационно лечить такое грозное заболевание, как опухоль. Спасибо большое, Илья Тимофеевич. Надеюсь, вы присоединитесь к нам через некоторое время для закрытия нашей сегодняшней конференции. К сожалению, следующий докладчик, у него траур, у него вчера умер его близкий родственник, поэтому выражаем ему терпение и соболезнования свои глубокие. И следующий спикер – это доктор Djumanazarov Тemirbек Мачанович. Он 3 года проходил аспирантуру в Центре онкологии имени Блохина, и он предоставляет к вашему вниманию свою презентацию, которая посвящена расширенным диагностическим опциям при немелкоклеточном раке легкого. Тимир Мачанович, вы можете начать свою презентацию. Микрофон может... Здравствуйте, глубоко уважаемые коллеги. Спасибо, что предоставили возможность выступить на данной конференции. Конечно, тема касается в основном расширения диагностической опции при немелкоклеточном раке легкого, но так как сегодня Всемирный день против курения, хотелось бы, соответственно, в 2 словах, конечно, остановиться при этом, как бы, грубо говоря, популяционной болезни. Рак легкого является ведущим заболеванием во всем мире и входит в топ-5 смертности. Ежегодно регистрируется более 2 миллионов новых случаев, и немелкоклеточный рак легкого составляет подавляющее количество случаев рака легкого, достигая 80%.
Этиологическая связь между курением и злокачественными опухолями показана во многих эпидемиологических исследованиях, так как дыхание табачного дыма подвергает потребителей воздействию более 7 тысяч токсичных веществ и не менее 70 канцерогенов, повреждая все тело. Постоянно курильщик обычно теряет более 10 лет своей жизни. Что касается одним из основных причин возникновения рака легкого, это, соответственно, курение, в том числе и пассивное, которое составляет около 90% всех случаев. Остальные, конечно, это химические и физические вещества, влияющие на организм. И, конечно, хотелось бы остановиться на рисках от курения. Это помимо раковых заболеваний, соответственно, есть и хронические заболевания. Одним из главных причин я бы хотел отметить, конечно, по множественным данным, это возникновение заболеваний ротовой полости, то есть головы и шеи. Это легкие, конечно, поджелудочная железа, рак печени, основной гепатоцеллюлярный рак, рак желудка и, соответственно, рак толстой кишки. Помимо всего этого, конечно, из хронических заболеваний, которые вызывает никотин, я бы сказал, состав всего вдыхаемого, то есть химический состав, который вдыхает курильщик, может вызвать это инсульт, это цереброваскулярное заболевание, заболевания в целом сердца, легких, это хронические заболевания, хобл, и, соответственно, конечно, это диабет, импотенция. Ну, грубо говоря, конечно, исход печальный. Что касается, во всем мире в настоящее время курит около 942 миллионов мужчин и 175 миллионов женщин в возрасте 15 лет и старше. Почти 3/4 ежедневно курящих мужчин живут в странах с средним или высоким индексом человеческого развития, что показано на первом слайде. И тогда как половина ежедневно курящих женщин проживает в странах с очень высоким индексом человеческого развития. Здесь мы видим, конечно, высокий риск, то есть индекс человеческого развития, там, где, соответственно, или средний, отмечается не только у мужчин, только, соответственно, и у женщин высокая потребляемость курения. Самое печальное, конечно, в последние десятилетия привлекается к этому и молодежь, что, соответственно, и вызывает свои последствия печальные. Распространенность курения среди женщин в странах с очень высоким индексом человеческого развития достигла пика на несколько десятилетий позже, чем пик курения мужчин, но в других странах он оставался относительно низким или имел умеренный рост до сих пор. Вот в соседнем слайде, конечно, это распространение по всему миру, где отмечается больше потребность курения, соответственно, это первое Китай, Индия, Индонезия, в странах СНГ, это, соответственно, Россия. Конечно, это тоже очень вызывает свои печальные последствия. Долгое время рак легких был ведущей причиной смерти от рака среди мужчин, а во многих странах в настоящее время также является ведущей причиной смерти от рака среди женщин, опережая рак груди. Хроническая обструктивная болезнь легких является одной из ведущих причин смерти в мире, и смертность от этого состояния увеличивается в большинстве стран. Во всем мире 45% всех смертей от хобл связаны с употреблением табака, что указано на данном слайде. Точно так же смерть от болезни сердца и инсульта, двух основных причин смерти в мире, во многом связаны с употреблением табака. Тем самым, конечно, суммируя презентацию насчет курения, хотел бы сказать, что отказ от курения имеет значительные немедленные и долгосрочные выгоды, независимо от возраста курильщика. Правительство должно разработать комплексные планы помощи потенциальным бросившим курить. При этом медицинские работники, вероятно, будут наиболее эффективной линией фронта. Здесь в основном
по борьбе с курением, это в первую очередь, на мой взгляд, должно быть правительственное мероприятие, соответственно, это массовое оповещание, конечно, это, ну, как бы это ни показалось, конечно, до курильщика надо повысить, конечно, в разы налоги, это себестоимость самого сигарета или их заменителя, что касается и электронных сигарет, это и налоги надо повысить. Ну, соответственно, конечно, мы когда-нибудь все равно получим результаты. Хотя во второй половине 20 века и в начале сейчас 21-го как таковой бы тенденции к снижению курения пока не отмечается. Что касается самого раковых заболеваний, хотелось бы на данном слайде в двух словах описать. Это этап метастазирования, это выявляемость и исход. На протяжении уже многих десятилетий одной из главных проблем онкологии, по-прежнему требующей решения, является гематогенное метастазирование. Вероятно, то есть одним из проявлений, которое является обнаружение диссеминированных опухолевых клеток в костном мозге. К сожалению, даже минимальный размер опухоли не исключает метастатическое распространение опухолевых клеток, которые, оседая в отдаленных органах, таких как костный мозг, могут приводить к прогрессированию болезни даже спустя годы ремиссии. Следует отметить, что не все диссеминированные опухолевые клетки, как мы его называем еще микрометастазами, находящиеся в костном мозге, жизнеспособны. Подавляющая часть этих клеток погибает, другие могут перейти в состояние опухолевого покоя, которое может продолжаться годами. В то же время есть сведения о том, что именно компетентные клетки костного мозга могут играть важную роль в предотвращении прогрессирования опухоли. Что касается данной тематики, конечно, название почему так было названо, имея наши диагностические опции, начиная от исследования от мокроты на опухолевой клетке до инвазивных и неинвазивных методов диагностики, пусть это будут эндоскопические, это ПЭТ-исследования, это сцинтиграфия, но хотелось бы отметить еще одну немало важную опцию для диагностики, которая выполнена диссертационная работа под названием «Иммуноморфологическая характеристика костного мозга у больных немногоклеточным раком легкого». Целью нашего исследования было изучить диссеминированные опухолевые клетки и субпопуляционный состав лимфоцитов в костном мозге больных немногоклеточным раком легкого и оценить их взаимосвязь с показателем гемопоэза и степени распространения опухолевого процесса. Работа была выполнена знаменитой онкологии именно Николая Николаевича Блохина. В исследование включено образцы костного мозга 68 больных немногоклеточным раком легкого. Костный мозг был получен путем стернальной пункции во время хирургического вмешательства. Исследование костного мозга проведено, как и сказал, в Блохина, в онкоцентре. В работе были использованы морфологические и иммунологические методы. Морфологический метод включал в себя подсчет миллограмм поиск опухолевых клеток в костном мозге. Иммунологическое исследование костного мозга выполнено с использованием многопараметровой проточной цитометрии в 8-цветной панели антител. На данном слайде представлена панель антител, использованная в работе для иммунофенотипирования костного мозга. Это в основном CD45, Epicam и KL1 в основном, и CD27, CD4. Субпопуляционный состав костного мозга оценивался в гете зрелых лимфоцитов на основании выраженной экспрессии CD45 в сочетании с низким характеристиком бокового цветорассеяния. Основные изученные субпопуляции костного мозга представлены на слайде. Иммунологическая оценка диссеминированных опухолевых клеток проводилась на основании яркой экспрессии Epicam или KL1 и отсутствия экспрессии панлейкоцитарного антигена CD45. Для установления наличия диссеминированных опухолевых клеток в костном мозге нами был задан пороговый уровень значений. Одна опухолевая клетка на 10 миллионов миелокариоцитов. Субпопуляционно по результатам общей характеристики больных установлено,
что у более 41% больных диагностирован центральный рак легкого, и в 88% наблюдаем периферический рак. Как при центральной форме рака легкого, так и при периферической наиболее часто поражение было в верхней доле легкого. На данном слайде представлено распределение больных по стадиям опухолевого процесса в соответствии с международной классификацией туннельного пересмотра. Как видно в исследовании, преобладали больные со стадием 1Б, это 22%, 2А более 19% и 3А более 20%. По результатам гистологических исследований оказалось, что в анализируемой группе преобладала аденокарцинома. Это 55, около 56% случаев, плоскоклеточный рак выявлен более 41%. По результатам гистологических исследований оказалось, что в анализируемой группе преобладала аденокарцинома. Это 55, то есть дифференцированные опухоли, что и составило, то есть можно сказать, более это умеренно дифференцированные опухоли. Всем больным было выполнено хирургическое вмешательство разного объема. Это лобэктомия 60%, белобэктомия 12%, пневмоэктомия 16%, сегментэктомия 3%, биопсия 7% или лимфодиссекция 2% с целью диагностики, я должен отметить. Итак, перейдем к непосредственным результатам нашей работы. Начнем с диссеминированных опухолевых клеток. Как оказалось, частота их обнаружения велика. С учетом заданного порогового значения диссеминированных опухолевых клеток обнаружено более 43, то есть 43,5% случаев. Вместе с тем следует отметить, что в большинстве случаев это были единичные опухолевые клетки. На данном слайде представлен пример обнаружения диссеминированных опухолевых клеток костно-мозговым методом проточной цитометрии. ДОК, то есть микрометастазы, обнаруживались на основании яркой экспрессии ПКАМ и отсутствия экспрессии CD45. В гейте Б мы видим 37 диссеминированных опухолевых клеток, CD45 негативная и ПКАМ позитивная. Выраженную пропорцию диссеминированных опухолевых клеток мы наблюдали лишь в одном случае. Также нами проведена оценка обнаружения диссеминированных опухолевых клеток при разных пороговых значениях. Одна клетка на 1 миллион миелокаротитов, диссеминированных опухолевых клеток выявлено 4 образцов. При этом в 2 случаях наблюдается вторая стадия рака легкого. И одна клетка на 100 тысяч миелокаротитов, диссеминированных опухолевых клеток выявлена только в одном случае, в больном со 2А стадии. Следует отметить, что диссеминированные опухолевые клетки обнаружились на всех стадиях опухолевого процесса, но достоверной связи со стадией не установлены. Также не обнаружена связь диссеминированных опухолевых клеток с полом, возрастом пациентов, гистологическим диагнозом немелкоклеточного рака легкого и размером опухоли, также наличием метастазов в лимфатических узлах. Интересным фактом, подтверждающим данную литературу, явилось установление связи между степенью дифференцировки опухоли и частотой обнаружения диссеминированных опухолевых клеток. Достоверно чаще диссеминированные опухолевые клетки появляются при высокодифференцированном раке. Следующим разделом работы явилось изучение костно-мозговых показателей иммунитета у больных немелкоклеточным раком легкого. И здесь выявились интересные закономерности. Для плоскоклеточного рака легкого в сравнении с аденокарциномой характерными оказались показатели зрелого Т-клеточного иммунитета, это 73% против 63%. Кроме того, у мужчины зрелые Т-лимфоциты было достоверно более высоким, чем у женщин. Также интересным фактом стало обнаружение более высоких уровней зрелых Б-лимфоцитов, то есть это CD20 и CD45 при аденокарциноме легкого, то есть клеточной составляющей гуморального иммунитета. Более 21% против 13,7%. Следует отметить, что зрелые Б-клетки, это CD20 позитивно, CD45 позитивно, достоверно преобладали у женщин. Это 25,3% против 15,8%.
Учитывая важность эффекторных Т-клеточных популяций в реализации процессов эффекта и потенциальную перспективу их использования для повышения эффективности процессов иммунитета, дальнейший анализ был посвящен перфорин содержащим лимфоцитам. Изучение перфорин содержащих субпопуляций установило достоверную связь с гистологическим вариантом опухоли. Минорная популяция цитотоксических CD4 лимфоцитов и CD27 лимфоциты, содержащие перфорин, были более выражены при аденокарциноме легкого. Более 10% и 2,9% против более 2 и 0,78%. Факт обнаружения достоверно более высоких показателей CD27 позитивных клеток, экспрессирующих перфорин при аденокарциноме легкого, является новым и требует дальнейшего изучения, конечно, при возможности применения таргетированных на CD27 моноклональных антител, точнее, возможно, и варлилумаба. В выводах диссеминированной опухолевой клетки выявляется костном мозге больных раком легкого с высокой частотой 43,5% при использовании паровой на одной клетке на 10 миллионов миелокароцитов. В случае немелкоклеточного рака с наличием диссеминированного опухолевой клетки костного мозга не имели клинических и морфологических особенностей, не установлено различий по полу, возрасту больных, размеру опухоли, наличию метастазов, региональных лимфатических узлов и стадии заболевания. Частота выявления диссеминированных клеток костного мозга не различается при пластоклеточном и аденокарциноме легкого. Диссеминированные опухолевые клетки выявляются достоверно чаще при дифференцированных G1. Гистологические варианты немелкоклеточного рака легкого различаются по субпопуляционному составу клеток костного мозга. Для пластоклеточного рака легкого более характерным является повышение Т-клеток и CD8, то есть CD8 клеток, ТНК, а для аденокарцинома зрелых Б-клеток, CD45 и CD20. Иными словами, для пластоклеточного рака легкого характерно напряжение звеньев Т и НК клеточного иммунитета, а для аденокарцинома гуморального иммунитета. Эффекторные, то есть перфорин содержащие популяции костномозговых лимфоцитов достоверно различают при аденокарциноме и пластоклеточном раке легкого. Для аденокарцинома характерно достоверно более высокие уровни перфорин содержащих CD4 лимфоцитов и CD27 лимфоцитов. Эффекторная субпопуляция лимфоцитов костного мозга находится в рецепрокных отношениях, то есть взаимосвязанных с предшественниками эритропоэза, что наиболее отчетливо проявляется на уровне полихроматофильных нормобластов. Конечно, тема была посвящена раку легкого, но почему она так называется? Конечно, в большой когорте пациентов, конечно, если набрать в больших крупных клиниках, то, конечно, можно было бы как одно из опций, уточняющих распространенность немелкоклеточного рака легкого, принять, то есть в ряды диагностики, это изучение костного мозга путем стернальной пункции. И тем самым, конечно, я понимаю, мы можем как-то чему-то добиться, так как распространенность, то есть рака легкого во всем мире как-никак растет. Да, лечебная опция очень широкая, помимо, конечно, химиотерапии, это таргетная, это иммунотерапия, но все-таки, как бы мы ни старались, исход остается все равно печальным, выживаемость низкая, затраты большие, поэтому я бы, конечно, остановился на том, чтобы расширить опцию и в дальнейшем как бы рассмотреть все это. Благодарю за внимание. Спасибо большое за интересный доклад. В этом докладе отразился ваш трехгодовой научный труд, который вы провели в Москве. Очень интересная
позиция и теория. Так мы можем приступить к дискуссии и к окончанию нашей сегодняшней конференции. Okay, we can start our discussion and make some closing remarks. So, Dr. Rania, if you hear me, you can join. Dr. Rania. Yes, can you hear me well? Yeah, we can hear you. I just changed the background. So you can tell something about today's event, because I think you are the best speaker in English in our audience. I don't know exactly about Iliya Timofeyev, Dr. Iliya Timofeyev, but due to my experience, I know you can talk very good. Well, thank you. I'm sure everyone can talk about it, but I wish the other presentations were in English. The slides look interesting. And congratulations, Doctor, for the ASCO nomination, and Dr. Shankar, his presentation was the only one in English. So it was good speaking about these smoking issues. I didn't address them in my presentation as a patient advocate, because really we over speak even in the circle of the family and surroundings about the importance of quitting smoking and how this is important for healthy people, like people without chronic diseases and the ones with cancer. It makes all the difference. And as mentioned in the earlier presentations, that according to statistics and research, it really makes a difference. But I would like to emphasize as a closing remark, based on what mentioned from the scientific aspect, and also in light of what I discussed in the ideas of exposure and prevention, that we are living in a time where information is everywhere. We are flooded with information. And it's very hard for the average person, scientist or just a patient or a normal people to process all this information. And it's very easy to go into autopilot, like just eat what everyone eats, do what everyone does, and it just like, you know, autopiloting our life. My message is let's focus, let's be aware at least what's happening, and make an effort to do what's good for our body, for our mind, for ourselves. So there are risks, and they are very real. The trick is that there is no direct relation. So companies can capitalize on that commercially, saying, okay, sugar is not attached to cancer, or tobacco not directly. So just don't get confused with this noise, and try to be focused and do the right thing as much as you can. And I can quote lastly the small video I showed, which is evidence-based, how the DNA is damaged by eating any meat that is subject to direct and high heat with some carcinogen. The message is not to ask people to quit what they eat, what they like to eat, because it's not realistic. But as the research showed, introducing some phytonutrients like garlic, pomegranate, helium, any vegetable that is bright in color would at least neutralize or provide some preventive benefit to any diet you are actually taking, including being a smoker. So if you're a smoker, make an effort to have healthy food and quit if you can. I might sound very lenient, not strict with the smokers, but really I did many events during the World No Tobacco Day, and also during cancer prevention, and the resistance I got from smokers is very high. I'd say like, it's not going to happen. I said, fine, I'm not asking you to quit, but just understand the risks, understand the real risk, especially if you are a cancer patient. One of the strangest thing I have ever seen is a patient who insisted to smoke in an ICU unit, which is not allowed, but he had his way to impose it to that extent. So really, I hope our message today will be impactful, and everyone would really act upon and take the responsibility of their own health. And for scientists and researchers, we need you to show more of your research findings. So
people would get used to evidence-based information and find some more direction in the information rather than the noise around us. And thank you each and everyone, and thank you for having me. Thank you so much, Rania. And I think something can talk by Dr. Iliya Tsimafeyeu. Would you like to have some closing remarks now? Ну, еще раз хотел поблагодарить. И опять же хочу подчеркнуть, что заболевание сложное, но с ним можно, в принципе, попытаться справиться. И хотел бы пожелать всем нам, чтобы у нас был этот ресурс, которым мы можем, это оружие, которым мы можем воевать против этого заболевания. Как более простое, так и более сложное. А победить его можно. И я верю, что совсем скоро мы получим совсем другие результаты, и наши пациенты будут жить и даже выздоравливать. Dr. Rania, I think I should translate you some because she cannot understand Russian, but I hope you will have some courses in Russian. So he told that the results now in the treatment of lung cancer is not so good, but he hopes that with the development of new targeted therapy, the treatment results will be much more better, but we can see it only at 5 years, because only today, I mean only next year, am I right? Only next year, the new targeted drugs, it was implemented to non-small lung cancer. So he believes that targeted therapy can solve this hard and very severe disease as well. Well, thank you for translating. Yes, I don't know any information about the language except spasiba and rahmat in both languages. Тимирбек Мачанович, вы хотите что-нибудь сказать? Ваш микрофон сейчас. Да. Вы можете... Не, другой. Сейчас, извиняюсь за небольшие... Пока подключается коллега, я хотел бы спросить, а в Узбекистане есть доступ к таргетной терапии? К таргетной терапии есть, но не ко всем новым препаратам, потому что это первое, это связано именно финансовая токсичность, очень дорогие препараты. Во-вторых, назначение таргетной терапии требует определенной инфраструктуры, то есть это проведение геномных исследований и иммуногистохимических исследований. Из-за того, что заболеваемость онкологической патологии не такая высокая у нас по сравнению с Российской Федерацией или с развитыми странами, то закуп реактивов для проведения подобных исследований, он крайне, иногда в каких-то моментах он не выгоден. Закупать очень редкие маркеры или там киты для редких мутаций, поэтому чаще всего наши лаборатории, они имеют стандартные реактивы для иммуногистохимического исследования, но более такое детальное исследование возможно только если мы отсылаем патологический материал или гистологический материал для исследования за рубеж. Но я думаю, с развитием страховой медицины и частного сектора в онкологии эти проблемы возможно будет решить. Спасибо. Тимур Мачан, вы можете что-нибудь сказать? Алишер, все, спасибо огромное. Много чего уже все сказал Илья Валерьевич, и поэтому можно завершать уже, я думаю. So we can close our today's conference and thank to everybody. Спасибо большое, Илья Валерьевич, что вы нашли время присоединиться к нашей конференции. Надеюсь, в следующий раз Спасибо вам. Конференция будет носить более такой научный характер, и мы будем более подробно остановиться на всех деталях
Но сегодня из-за того, что это день борьбы Всемирный день без табака, в связи с этим мы сделали более такую легкую усвояемую программу, поэтому, надеюсь, в следующий раз вы сможете к нам тоже присоединиться. Хорошо, спасибо большое. До свидания. Okay, thank you and see you again in the future events. Bye-bye. Bye-bye. Спасибо, Рахмат. Thanks.